Меня назначили связистом. Работая там, я неоднократно видел прибывающих военных Российской Федерации и русскую технику. Признаюсь, я поверил в русскую пропаганду и был верным идеям русского мира. Но через несколько месяцев я стал разочаровываться. Приезжающие русские военные относились к нам как к скоту, нам не платили жалования. Всего несколько раз выдавали пайки. Солдаты Российской Федерации начали беспредельничать. Я понял, что суд русского мира – хаос и война. Я раскаиваюсь в том, что помогал боевикам. Призываю всех луванчан заканчивать все это. Это не наша война. Нужно жить в мире.